Давненько ничего не писал у костерка. После заката у нас вот такое вот море красивое. И вот такой красивый костер. Соответственно. Сейчас как-нибудь приспособлюсь. Там 2 самолета полетело вдалеке. Один с этим следом, а второй как-то без следа. Второй ниже. Просто черная точка. Сейчас попробую навестись. Где-то посередине там должна быть черная точка. Самолет. И вот он с этим, со следом уже этим, как он называется, конверсионный, что ли. Соответственно, сижу у костерка. Мне костерок оставили. Здесь была девушка с мальчиком. Они благополучно ушли. Я как раз благополучно пришел и пересобрал костерчик. И он прям загорелся. Вот такой вот костерок. Да, когда снимается костерок, то не видно, что там за костерком. Да, и уже немножко не так уж тепло. Пожалуй, сяду ближе к костерку. Буду снимать и костерок, и, соответственно, уже не так тепло, не месяц май. Сегодня у нас 16 октября 2025 года. Но у костерка, конечно, хорошо. Теплее явно. Сегодня, по-моему, до плюс 4, что ли, поднималось. Хороший солнечный день. Идет по нарастающей, но ночью все равно холодно. Так, ну, я опять же про вот эту лекцию про Чучхе. Как бы, да, она была, собрала кучу народу в самом-то деле. Понятно, что просто интересно, что это такое. Я говорю, что мы заново открываем двери в новый для нас мир, который когда-то тоже был нашим миром, кстати. То есть это по сути Россия времен там 10-х, 20-х годов прошлого века, когда были все эти революционные движения, и когда, соответственно, мы, ну, то есть там был довольно длительный этап и борьбы и за власть, и вот эта вот гражданская война, которая по сути была борьбой за власть в самом-то деле. И приход к власти большевиков и так далее, все это как бы все связано было с советской идеологией, которую северокорейцы и затем взяли на вооружение. Я, кстати, там я историю-то всю эту не знаю. Факт в том, что с Северной Кореей у нас были довольно долго непонятные какие-то отношения. Ну, то есть, по сути, наверное, не было никаких отношений. Вот. Не знаю там на какой вообще базе. Ну, я говорю про постперестроечный период. Но, по-моему, и в советское время там особых отношений не было с северокорейцами. Известно, что у них сильные связи были с Китаем. Соответственно, китайская армия воевала в Корейской войне. Вот. Вот эта философия Чучхе, там как бы, да, вводилось 3 основных принципа. Там очень простая такая идеология. В принципе, понятно, но я говорю, там, когда слушаешь, там прям отдает
той самой советской идеологией, которая вот была. Ну, я еще раз повторю, чувствуется вот этот консерватизм, когда все остановилось ни вправо, ни влево. Вот народ субъект, соответственно, истории. Ну, там такие тоже слова используются, такие прям тоже из старой теории марксистско-ленинской, насколько я понимаю. Но опять же, вот историческое развитие, движение, народные массы, народ. Ну и там все начинается с того, что человек, он, вообще говоря, основная ценность. Человек, и от этого все там идет и отталкивается. И при этом человек понимается в самом общем смысле, что как бы человек, он и, соответственно, все и для него, и для себя, и как бы и так далее. Физкульт, привет! Физкульт, привет! Спортсмены бегают. Надо же. Да я этого типа видел в самом-то деле. Он меня, может быть, не помнит. Я так решил поздороваться. Ну и, соответственно, да, сижу здесь. Про Чучхе рассказываю. Я пока еще не доболел, пока не бегать, ничего не буду. Вот. Соответственно, да, вот это Чучхе, оно, да, отталкивается от понятия человек. Там все, конечно, понятия определяются. Я вот говорю, я удивляюсь, что насколько это все сохранилось. Вот там прям отдает той самой советской философии, советской идеологии. Причем философия, вот, наверное, там что-то более сложное есть, когда там более сложно изучают, но все очень ограничено, очень консервативно. Вот она теория, которая застыла. И, соответственно, ну и как бы это видно, что застывшая такая идеология, застывшая теория. Опять же, я чем это могу объяснить? Ну, например, тем, что Северная Корея все-таки государство небольшое. То есть и им в этом смысле проще как-то держать какую-то единую линию политическую, идеологическую, соответственно, контроль власти осуществлять, потому что если, допустим, сравнить с Россией, Россия, она настолько разная, у нее есть провинция, есть мегаполисы типа Москвы, которые живут очень разными жизнями. В самом-то деле и уровень жизни очень разный, как внутри просто общества, так и между, допустим, провинцией и Москвой. Поэтому там, кстати, в этой лекции не зря давались какие-то цитаты, сноски по поводу того, что в России там принимается программа относительно, обращается внимание на Дальний Восток и на север. Ну, понятно почему, потому что на Дальнем Востоке как раз там граничит Северная Корея. Ну и очевидно, что там можно и развить, и осуществлять. В эту игру можно играть вдвоем, скажем так. И Россия может Дальний Восток развивать, и развивать отношения с Северной Кореей взаимовыгодные. Логично, в общем-то. Да, ну вот на чем базируется, там все базируется на 3 принципах в этой идеологии. Первое, вот, я сейчас попытаюсь это вспомнить. Там все очень просто, в самом-то деле, вот до такой степени было просто, что прямо как-то это. Ну, первый, это был принцип самостоятельность. Ну там провозглашалось, что человек, он владыка над природой и владыка над своей судьбой. Что такое? Что, собственно, на самом-то деле правильно. Ну, опять же, что самое интересное, отталкивается это от коллективного принципа, о том, что человек это все-таки коллективное существо, ну, то есть часть коллектива. Ну, это я так
там прям такое выражение используется, коллективное существо. То есть, как бы, ну да, понятно. То есть, с одной стороны, он часть этого коллектива, с другой стороны, он, соответственно, властен над своей судьбой только он. В общем-то, здесь как бы вообще вопросов нет. Это какая-то такая либеральная нотка, и она в самом-то деле вот в бытийном смысле, она как бы так она и есть, как бы это здесь, в чем здесь вопрос-то, ну, как бы объединяется, скажем так, довольно-таки логично, и с одной стороны коллективность, коллективизм, с другой стороны все-таки то, что человек над собой как бы над своей судьбой и властвует. То есть нет никакой идеологии о том, что там кто-то что-то заставляет. Другое дело, как это потом реализуется. Но опять же, это как бы надо посмотреть, надо это смотреть, изучать. То есть, как бы, поэтому. Вот. Поэтому, как бы. Так, второй принцип там был что-то творчество, да, что это творческое. Творчество имеется в виду, что создает. То есть первое было самостоятельное, второе, что это творческое, и еще третье там было. Третье, что там было? Третье, сейчас я вспоминаю, там было 3 принципа таких. Основа этого исторического процесса, который используется, они сначала применялись к человеку, потом они дальше развитие шло про народ, про народные массы, про движение народных масс, и там опять же все эти 3 принципа и проговаривались. Вот. Вот, что-то сейчас, честно говоря, самостоятельность, творчество, еще было кое-что. Сейчас что-то немножко запамятовал уже, несмотря на всю такую вот простоту такую. Вот, что мне еще понравилось, это когда пока говорили про движение масс и показывают вот эту вот стратегическую ракету на П, по-моему, которая северокорейскую на большом шасси таком вот этом вот-то, где 2 кабины-то такое длиннющее шасси. У нас его делал Минский автозавод. Вот. И так немножко даже смешно. Как бы прям смешно в том смысле, что да, движение народных масс и показывают движение, ну, движение не показывали, но показывают вот эту вот ракету, которая двигается на пусковой установке, соответственно. И так прямо как-то интересно, на самом-то деле. Ну и поэтому, да, то есть, так, что же там было все-таки третьим? Просто, опять же, речь идет именно об идеологии Чучхе, насколько я понимаю. И так, самостоятельность, творчество. Ну и да, то есть там сказано, что человек властвует над природой, над окружающим миром и делает его изменяет этот окружающий мир под свои требования, скажем так. Понятно, это немножко в таком общем смысле. Непонятна позиция. Вот опять же у меня сразу возникает такая штука в этом отношении критическая. Это вот как бы в самом деле здесь, допустим, я к чему пришел? К тому, что сейчас человеческое развитие достигло определенных пределов, когда оно уже речь идет не о том, что там человек борется с природой, а о том, что человек как бы, как это сказать-то, ему уже нужно бороться с собой, чтобы как-то не властвовать над природой, вот критики, скажем так, этой идеи Чучхе, а к тому, чтобы в этой природе жить, скажем так.
без повреждений природы. Ну это так, ладно. Так, ну что, я на этом я, Костерок, наверное, свои мнения как-то я что-то немножко изложил. Кому интересно, наверное, кто-то послушал. До сих пор такое интересное здесь вот спокойное такое состояние Обского моря, когда оно вот так красиво, когда оно вот так красиво колышется. Привет! Ты опоздал, я здесь про чучхи рассказывал.